Джавлан Ширмамед, который прибыл в Турцию для обучения и решил остаться, чтобы избежать гонений, которым китайское правительство подвергает мусульман Восточного Туркестана, рассказал о преступлениях китайского правительства, преследованиях и о своей семье. Он подчеркнул, что Турция не должна оставаться равнодушной к преступлениям против человечества. Отметив, что является сыном сотрудника государственного учреждения и что все его родные имеют высшее образование, Ширмамед сделал следующее заявление. «Мои родители и брат – государственные служащие, и я не разговаривал с ними с января 2018 года, когда китайское правительство отправило их в концентрационный лагерь под предлогом перевоспитания. Многие люди, находящиеся за границей по работе или в образовательных целях, потеряли связь со своими родными. Это коснулось не только меня. Большинство студентов из Восточного Туркестана, которые учатся за границей, с 2016 года не могут восстановить связь со своими семьями. Я обращался в китайское консульство, оставлял письменные заявления и говорил, что не получал от них никаких известий. При этом я старался быть предельно вежливым, но столкнулся с массой преград. В конце мне просто сказали, что моя семья не хочет меня видеть. Я задавал им вопрос о том, как и почему мать, которая не видела своего ребенка 2,5 года, не хочет видеть его. Последняя информация о моих родных поступала в декабре 2019 года. Мне сообщили, что в начале 2018 моих родителей и брата отправили в концентрационный лагерь. По мере того, как стали подтверждаться факты принудительного труда в Восточном Туркестане, увеличилось количество организаций, которые начали призывать о приостановке соответствующих цепочек поставок. 31 августа правозащитные группы призвали США приостановить весь импорт из Восточного Туркестана. Союз правозащитных, трудовых и инвестиционных организаций направил письмо с жалобой в таможенно-пограничную службу США, в котором призвал правительство запретить ввоз хлопковой продукции из уйгурского региона. Надежные факты и большое количество сообщений в средствах массовой информации показывают, что глобальная цепочка поставок одежды замешана в принудительном труде и нарушениях прав человека. 84% хлопка, производимого в Китае, приходится на Восточный Туркестан. Председатель Совета еврейских депутатов Британии Мари Ван дер Зил написала письмо китайскому послу в Лондоне, в котором затронула уйгурский вопрос. Она отметила, что преследование уйгуров похоже на то, что произошло в нацистской Германии 75 лет назад. Мари Ван дер Зил обратила внимание на сходство между судьбой уйгуров, которые страдают от репрессивной политики Китая, и евреев, которые стали жертвой нацистов. Соединенные Штаты теперь будут требовать от высокопоставленных китайских дипломатов получать одобрение Госдепартамента перед посещением университетских кампусов США и проведением культурных мероприятий с участием более 50 человек за пределами территории миссии, сообщает американский госсекретарь Майк Помпео. Госдепартамент также примет меры, чтобы обеспечить правильную идентификацию всех аккаунтов китайских посольств и консульств в социальных сетях как правительственных. Вашингтон назвал это ответом на ограничения Пекина в отношении американских дипломатов, базирующихся в Китае. «Мы просто требуем взаимности. Доступ наших дипломатов в Китай должен отражать доступ, который имеют китайские дипломаты в Соединенных Штатах, и сегодняшние шаги существенно продвинут нас в этом направлении», — сказал Помпео. Пентагон оценил развитие вооруженных сил Китая в 2020 году и выделил сферы, в которых Пекин не только преуспел, но и опережает все остальные страны. Среди них военно-морской флот и ядерное оружие, которое Китай может удвоить в ближайшие 10 лет. На данный момент Поднебесная имеет на вооружении около 200 ядерных боеголовок и в дальнейшем может увеличить свою ядерную мощь на суше, в воздухе и на море. Эти данные были переданы общественности впервые. Однако Американская федерация ученых заявила, что Китай имеет около 320 ядерных боеголовок. Министерство информации и технологий Индии объявило о запрете 118 мобильных приложений, связанных с Китаем. Согласно информации Hindustan Times, министерство приняло такое решение после конфликта между военными Индии и Китая на линии фактического контроля в Ладакхе. В список запрещенных приложений вошли PUBG Mobile, WeChat Reading, WoW Meeting, FaceU, InNote, Game of Sultans и Uplog. Было отмечено, что более 33 миллионов индусов являются активными пользователями PUBG Mobile.